Представители знака зодиака Дева. Девы мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп на неделю с 23 по 29 октября. Давайте узнаем, что подскажут карты. Конечно, будем реалистами. Любой прогноз не расскажет о личной истории каждого из нас или о той обстановке, в которой вы находитесь. Но я так думаю, все же метафорические образы карт, энергетика карт и ваша где-то интуиция, мои дорогие девы, помогут сложить какой-то пазл или ситуацию, может быть, тенденции какие-то просчитать на пару шагов вперед. И да, вот это у нас последняя неделя коридора затмений между 14 и 28. И 28 октября это лунное затмение в знаке зодиака Телец. И по Луне это 1000 неопределенностей. Пока еще нет как будто предпосылок или ситуация не развилась таким образом, чтобы можно было выстроить в какую-то логическую цепочку развития этих самых событий. Что-то не предопределено. Невозможно что-то спрогнозировать. То есть сама по себе, наверное, даже планетарно ситуация, которую мы не можем предположить даже, как может развиваться. Поэтому собой не рисковать. И, наверное, не самое лучшее время для новых начинаний или кому-то что-то обещать с точкой, вот может быть так где-то. Потому что придут неизбежно какие-то изменения. И в знаке зодиака Телец, а это знак Земли, стихия Земли, то, что вам близко, и это на вас будет тоже оказывать влияние. Так вот, в знаке зодиака Телец две очень серьезные планеты, как Юпитер, это провластная планета, это структура, порядок, который будет словно отстраиваться что-то заново, и планета Уран, ее связывают с планетой-разрушителем. Поэтому здесь не столько разрушитель, сколько действительно будет что-то по-новому. Так вот, эти две планеты в ретро-движении в знаке зодиака Телец пробудут еще до конца года. Неизбежно продолжение какой-то ситуации, мои дорогие. Поэтому берегите себя в целом. Итак, главное событие на неделю. Однако смотрим, что у нас на эту неделю для вас. Неожиданное событие. Чему сейчас не время, по мнению карт, или что может помешать, а что будет помогать. То, что скрыто, на что стоит обратить внимание. Достанем карту. И по основным сферам жизни: дела, работа, бизнес. Энергетика денег, как вот на неделе видят карты. Личная жизнь. И достанем карту совет, как-то подвести итог нашему прогнозу. Итак, главное событие. Ух ты! Туз пентаклей. Ну, правда, хоть камни с неба, а девы знают, что делать. И чего делать не нужно. Это тоже, кстати, немаловажно. Это может быть действительно само по себе событие, новость какая-то, которая может даже, кстати, пусть не в этой колоде, но второй иллюминатов есть такое значение. Когда приходит новость, и она нас словно выбивает из колеи. Мы чего-то не ожидали. Но вот какой-то иррациональный момент нам дает возможность что-то сделать очень хорошо для самих себя. Или просто что-то хорошее для самих себя. Но вот это не у всех проиграется. В основном прямое значение получения денег. Или, как знаете, где-то ангел-хранитель нас как будто защищает. Вот есть и такие значения на туз пентаклей. Знаете, как поддержка свыше. Или как, может быть, новость какая-то придет, которая вы понимаете, что да, меня действительно высшие силы поддерживают. Вот есть такой момент. Ну, или конкретно какой-то вопрос вы сможете решить, связанный с документами, с финансами, что-то согласовать, что-то оформить. Все со знаком плюс, мои дорогие. Неожиданное событие. Давайте будем смотреть. Вот так. Карта колесницы. Ну вот все то, что я рассказывала до карт. Тут что-то спрогнозировать невозможно. Тут держать руку на пульсе. И отказаться от каких-то как и стереотипов, так и прежних шаблонов. По карте колесница это, знаете, где-то те события, словно врывающиеся в нашу жизнь, которые нас заставляют пересмотреть все то, чем мы прежде занимались. Или это метод какой-то мы можем изменить, или направление. Мы можем и отправиться туда, куда не собирались прежде. Или даже если вы, допустим, собирались осуществить переезд, вот так ситуация ляжет, что поехать можно в другое место.
Или прийти к выводу, что я буду менять работу. Нам не говорят, что вот прямо на этой неделе мы что-то изменим, хотя у кого-то может проиграться и так. Но обстоятельства, вот те, которые нас вынуждают это сделать, вас словно хочешь не хочешь, а нужно себя как-то либо реорганизовать на что-то, либо, может быть, поменять, может быть, как в плане работы, или вообще сами по себе перемены, и мне нужно отстроить свое хорошо, свое будущее в изменяющихся событиях, в новых правилах, может быть, в новых каких-то регулировках, приказах. Здесь у каждого по-своему. Может быть, руководитель на работе меняется, и новая метла по-новому метет. Или поменялись законы, какие-то подзаконные акты, если связана ваша работа тоже с этим, как будто тоже себя, может быть, или обучение какое-то надо пройти и как-то перенастроить немножко в другое русло, все что угодно. А у кого-то банально, я буду менять свою машину. Вот и так может проиграться тоже. Но чаще всего эта карта говорит о том, что отпускай прошлое и встречай все новое, то, что приходит на твой порог. Как будто мы на это не влияем, ведь это старший аркан, и это сами по себе обстоятельства. Чему сейчас не время, по мнению карт? Я складываю оружие, называется по этой карте, и привожу мысли в порядок. Паузы какой-то, ну, наверное, не время. Или что-то ставить искусственно на паузу, замедлять, или самому себе, самой себе сказать, что ну нет, я сначала разберусь, а потом я буду думать. А вот потом я еще подожду, или я не буду никуда торопиться. То есть само по себе ожидание. Этому не время. Понятно, думать придется, но, видимо, в каком-то ускоренном темпе. Принимать решения, потому что карта колесница. Здесь мы что-то не сможем отложить на потом. И как будто пауза неуместна, мои дорогие. Или решение какого-то вопроса словно искусственно затягивать. Этому тоже будет не время. Давайте посмотрим, что же помогает. А если вот посмотрите, рыцарь Пентаклей, мы идем вперед. И, кстати, карта не говорит, что прямо мчимся мы галопом. Нет, один из самых медленных рыцарей, который едет медленно. Для чего? А чтобы все подметить, что происходит вокруг, чтобы ничего не упустить. Для него нет мелочей. Он понимает, что любая мелочь сейчас в какой-то обстановке может быть очень существенной. И поэтому, что сказали люди, что происходит вот именно в вашем окружении или в обстоятельствах вашей жизни. Вот здесь надо все подмечать. Для кого-то это вообще, я люблю эту карту, потому что, по сути, это карта прогресса, медленного, но уверенного и надежного. По этой карте мы словно меняем что-то, допустим, на своей работе, или по своему бизнесу, или по сфере занятости, или просто мы даже меняем сферу саму, да, нашей деятельности. Такое тоже может быть. Но мы больше не на какой-то пафос или быстрый успех, который сегодня есть, а завтра пойди поищи. Нет, а это на тот надежный успех, который на долгие годы. По этой карте и нам говорят, что да, вот то, чем мы начнем заниматься, или, может быть, то, что мы изменим, как будто скорректируем и будем продвигаться медленно, не спеша, но вот так вот, видимо, осторожно. В последующем, как и усиление, укрепление наших позиций, увеличение финансового дохода и много вот таких бонусов, которые в целом говорят о нашем благополучии и качестве в жизни. Ну, вот это все то, что касается, что нам помогает, мои дорогие. Дела, работа, бизнес. Правда, обучение как будто, ну, у кого-то обучение может быть, здесь неизбежность обучения или сдача жизненного экзамена. Может быть, эта обстановка вынуждает вас, или вы сталкиваетесь с такими обстоятельствами, и тогда нам карты говорят, с учетом еще тем более карты колесница, ты мог и не знать, а тебе как будто... Ну, как знаете, в небесных скрижалях прописано на роду, чтобы ты прошел вот через какой-то подобный жизненный этап. Тебе нужно переступить какой-то порог, чтобы отправиться дальше. Вот это карта прогресса. И у кого-то проигрывается. Как я учился на курсах, теперь я заканчиваю, или я закончу и приступлю в каком-то новом качестве. Или я занимался одной сферой деятельности, теперь я буду переключаться на что-то другое. Или развивать свое ремесло, творчество, хобби.
Опять же, карта прогресса, где-то все то, что я уже говорила по рыцарю Пентаклей. Я учу новый язык, и мне это в последующем, как и при работе, так и при заработках поможет. У кого-то и банально так может тоже проиграться. Поэтому карта роста и умение договариваться где-то с людьми, взаимодействие правильного с людьми. Но так или иначе по этой карте есть то, когда мы занимаемся с удовольствием чем-то. Не то, что рутина или какая-то обязанность, кто-то давит на нас. Нет, вы будете делать что-то от души, мои дорогие девы, и у вас это будет получаться. И по этой карте мы даже как будто, если начнем какое-то дело с нуля, мы очень быстро профессиональный рост какой-то получим. И деньги, понятно, тоже будут. И что у нас в деньгах? А вот на денежную энергию тройка мечей, знаете, это как не новая ситуация. Нет, по тройке мечей это все то, что уже случилось. Может быть, вы потратили или купили что-то, вещь пришла в негодность. Или какая-то грустная история, там тоже связана так или иначе с имуществом, с финансами, с чем-то могли просчитаться. Или кому-то помогали, а вот оно как бы, ну, может быть, человек не оценил. Или, ну, какая-то проигрывающая сила определенно есть. И она может быть связана как с финансами, как с имуществом, может быть, отчасти где-то и с недвижимостью тоже. Тем более, тут, скорее всего, вот эти, опять же, перемены, посмотрите, напротив карта колесница, что-то мы не могли запланировать, понимаете, чего-то не получилось просчитать. И поэтому принять это надо как данность. По этой карте нас уже это не ранит, кстати. Это то, что произошло и где-то и отболело, и отгорело. Оно осталось в душе, знаете, как вот соднящее воспоминание, которое нет-нет, да себе напоминает. Но сказать, что что-то нас ранит уже, то нет. Мы уже принимаем что-либо по факту и идем вперед. Именно какую-то прежнюю ошибку мы не должны повторить в быстро меняющихся событиях. Если у кого-то это происходит, обстоятельства вокруг вас быстро меняются, значит и финансовый какой-то вопрос вам нельзя сделать по старому шаблону, понимаете? Тут ведь сразу идет подсказка. Сделай по-новому по карте колесница. Вот, значит, продумайте какие-то, как и стратегию, так и тактику свою. Но деньги будут, нам об этом сказали. Личная жизнь. Но как-то, девы, в холодных энергиях, это первая победа называется карта. И нам тоже, кстати, не говорят, что есть какое-то соревнование или есть какая-то, ну, как сражение, битва. Все уже, все, что могло, уже все произошло как будто. И самое главное, первое, не увеличивать дистанцию. У кого-то вопросы имущества, семьи, пары или личной жизни и денег в один как будто клубок переплелись. У кого-то может быть, кстати, видите, рядом. И ну, не так пошла ситуация, как вы предполагали. Так вот, по пятерке мечей, если мы говорим первая победа, вроде бы вы и победитель, а вкуса победы нет, потому что какая-то дистанция, она увеличилась. Мы ничего никому не доказали. И нам-то тоже не доказали. И карта и говорит, тут ну, какую-то ситуацию точно не стоит педалировать. Во-первых, либо обстановка сама по себе такая эмоциональная, может быть, напряженная по этой карте. Но и с другой стороны, мы собственные песни на горло тоже не наступаем. Свои принципы мы все-таки сохраняем. Поэтому и рекомендация сразу по этой карте, но как будто так полшага за кулисы и пронаблюдать. То, что случилось, то случилось. А вот на будущее, посмотрите, у вас прекрасная стратегия, тактика и какие-то возможности к вам приходят. Поэтому будьте, наверное, больше в холодных вот таких энергиях, где-то рационализм. И если даже мы кому-то будем, ну, как доказывать нашу точку зрения, ну, как будто время-то не самое лучшее, это правда. Тут какой-то эмоциональный баланс внутри себя нужно держать. Ну и как будто с внешним миром мы вынуждены тоже. Вот есть, видимо, какие-то условия или обстоятельства. Давайте мы карту совет.
Ваша карта, королева Пентаклей. Но, видимо, если и была какая-то ситуация, мы говорим деньги, имущество, личная жизнь, или у кого-то личная жизнь может проиграться не совсем личная, а может быть по работе какая-то обстановка такая, или вокруг вас обстановка, когда меня вот так вот вынуждают, да, как воин. Это воин в душе, по сути дела, пятерка мечей. Но почему я говорю в душе? Потому что, с одной стороны, обратите внимание, все мечи у нашего героя. Вы ресурсны сами по себе. Но вот эту ресурсность, ее как будто, ну, не проталкивать, понимаете? Это самому себе значит и силы сохранить, и, может быть, о своих планах дальнейших не проболтаться. Это тоже немаловажно. Но вот вы все знаете. Королева Пентаклей – это та, которая умеет из любого хаоса построить порядок. И значит, вы из любой ситуации находите выход. Нам, собственно, об этом вот в самом начале. Вот этот замечательный олень, на рогах у него огромный пентакль. Где-то как и удача, как и успех, и помощь высших сил, и правильные действия, конечно, безусловно, с учетом королевы Пентаклей. Что скрыто, давайте узнаем. Выбор будет какой-то. Вы будете вот как на пороге стоять, чем мне заниматься, у кого-то по работе. Либо остаться на прежней, допустим, работе, или все-таки уходить в свободное плавание, работать на себя. Или обстановка вокруг вас по поводу переезда, может быть, вынуждает принять какое-то решение. Ну, или любой другой вопрос у кого-то в личной жизни. Не договорились, да? И здесь вот нужно из этой двойки мечей, два меча, да, чтобы остался один. То есть туз мечей, так вот я его называю выход из лабиринта. Поэтому вот, видимо, что-то вы будете решать, наверное, у каждого по-своему. Но давайте мы спросим, а в сторону вообще каких энергий вот это решение? Что, может быть, еще одну карту совет? А знаете, сложно будет принять решение. Много людей вокруг вас, много мнений. Утром одна новость, днем другая, вечером третья. Информационный хаос. Или люди вокруг вас могут быть, которые меняют тоже как будто свою позицию. Говорят одно, делают другое. Не понадеешься, как будто вот так. Вот это примите к сведению. Тут надо рассчитывать на самого себя, саму себя. Вы-то всегда и рассчитываете, но, может быть, обстановка вокруг такая, что хотелось бы знать поточнее, к чему дело идет. Ну, давайте вот и спросим, к чему же дело идет для вас. О, вау. Карта мага. Мне нечего добавить, правда. Из любого хаоса вы свой порядок создадите. Но тут не то, что туз мечей. Карта мага, великого манипулятора. Видимо, придется манипуляторам. Придется где-то, вот, не сдавая собственных позиций, тем не менее, как-то по-английски увильнуть от какой-то ситуации, не подвергнуть себя финансовому риску. Если нужно, необходимо принять решение и рассмотреть вопросы, куда-то поехать, может быть, и так. Вот ваша такая, знаете, с одной стороны, позиция не включения вашего активного по тем или иным вопросам, и в то же время, ну, как серый кардинал управления. Вот так незаметно. Безупречно можете что-то сделать добро, хорошее, светлое для себя, мои дорогие девы. Чего я вам искренне желаю. Перекладывайте на себя и будьте счастливы и любимы всегда.